Долбоёб, блядь, а. Ос-Зенго, пояснил он. Жало по-прежнему опасны так же, как в те дни, когда Ос и Зенго жужжали, как в те дни, когда жало по-прежнему снимал диких водных стволя, превратив шестерую рыбу ухунру. Ёпа! Вон чё? Ты чё, куда ты, куда? Куда ты полез? Егор! Что случилось-то? Светофор здесь поставили, сейчас начнется задница. Дорога нужна была на светофор. Опа! Вот так вот. Новая машина. Блядь, сейчас пизда не настала. Блять, сука, ёбаная, блять.
машины летят. Есть! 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 Блин, а, я же сказал, зачем пропускать, а? Ты сзади шалал. Мы пустим по ветру, время не тронет километры. Увидишь волны. Пиздец, блядь, а. Твою мать. Хера себе. Здравствуй, жопа, Новый год. Ну, нам повезло. Охереть. Милые мои, дорогие, уставшие родители, вот есть, действительно, есть такие дети, про которых снимают кино и пишут в книжках, а вот та девочка сама уроки делает. А вот тот мальчик, знаете, какой? Ебать, это что такое?